С вами канал Бубубульки. Посмотрите, сколько много у меня пластилина. Розовый, зеленый, синий, фиолетовый, оранжевый, красный, голубой, желтый и белый. Сегодня мы будем лепить тортик. Вот эти разноцветные шарики нам надо, чтобы слепить коржи. А белый, это у нас будет глазурь. Посмотрите, на голубой шарик и на белый. Голубой у нас маленький, а белый большой. Он нам нужен, чтобы сделать глазурь для всего-всего тортика. А перед тем, как мы начнем делать тортик, не забудьте подписаться на канал и поставить пальчик вверх. Ну что, начнем. Для этого нам понадобится досточка, чтобы раскатывать пластилин, скалка, также, чтобы раскатывать пластилин, и ножик. Будем вырезать вот такие вот кружочки. Возьмем сначала розовый пластилин и сделаем лепешечку. Вот, раскатали. А теперь будем вырезать. Приложим вот такую вот тарелочку и аккуратно обрежем ножиком наш коржик для тортика. Опля! Лишнее уберем и посмотрим, что у нас получился. Вот такой вот кружочек. Теперь сделаем остальные коржи для нашего торта. Вот такой тортик у нас получился. А теперь сделаем глазурь белого цвета. Теперь будем украшать тортик. Вот такой тортик мы сделали, а теперь будем его украшать разноцветными конфетками. Вот такой тортик мы с вами сделали, а теперь давайте его разрежем и посмотрим, какой же он получился в середине. Совсем разноцветный. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал Бубубульки. Всем пока!